Привет, друзья! Меня зовут Кузнецов Сергей, и это канал Опыт Чудака. И буквально недавно со мной произошел еще один, так сказать, неприятный опыт. Значит, менял зимой ГРМ в декабре и в августе, то есть полгода, чуть больше прошло. Проехал около 4000 километров, и появился очень неприятный звук из двигателя. Внимательно слушайте его сейчас и обратите внимание на обороты. При наборе оборотов он будет меняться. После 2000 он будет практически проходить. А после этого будет еще, еще дополнительный неприятный звук, такой, знаете, хыркающий, что ли, сначала стучащий звук на холостых оборотах, и при наборе сначала будет усиливаться, и потом будет еще один звук. Вот, друзья, это может быть не только на ховере, но и на многих других автомобилях. Вот сейчас мы покажем причину, до которой мы сами добрались. Будет видео подробно, как вылечить эту проблему. Вещь действительно неприятная, хотя, казалось бы, с первого взгляда не смертельная. Последствия могли быть действительно большие. Сейчас вот давлю. Ну, давай так вот пошатай руками. И вот эту справа, который пошатай. Все, натянулся сильнее. То есть гидронатяжитель давит недостаточно. Еще раз, вот оно. Видно. Да, вот не давлю. Вот все проседает. Вот он и ходит прямо ходуном. Ходит. Вот, руками спокойно нажимаю. А должно тисками еле-еле. Угу. Что он точно не исправен. Угу. Как видите, друзья, все ровненько работает. Двигателя вообще почти не слышно. Итак, друзья, вот казалось бы, такая маленькая запчасть, не самая дорогая, но могла довести до большой беды. На моем канале будет подробное видео, как добраться, как раскрутить эту часть двигателя, кожух снять, как все поменять. Как только это видео выйдет, сразу же оно появится, значит, на канале, и будет на него ссылочка в описании. Я надеюсь, это видео было вам полезно. Если это так, то ставим лайк, подписываемся на канал. Ну а меня зовут Кузнецов Сергей, и я верю, что все будет хорошо, но по крайней мере когда-нибудь, друзья.